Такую костровую чашу привезли вечером. Уже можем сидеть спокойно у костра. Сейчас будет очень вкусно. Видите, в прошлом году я покрасила так колеса в зеленый цвет. Здесь был такой красивый, конечно, чистый столик и такая скамейка. Мы ее покрасили. А в этом году, смотрите, никто за ней не ухаживает, и она заросла. Здесь такой уютный уголочек. Вы когда на огороде что-то делаешь, здесь можно было сидеть, чай пить, кофе пить. Вот этот сахар виноградный. Больше ничего с чаем не хочется после этого сахара. Вечером будем вокруг костровой чаши сидеть и чай пить с виноградным сахаром. Смотрите, какая аппетитная. Какой аппетитный, красивый сахар. Все? Угу. Да, и так. Вау. Добро? О, alhamdulillah. Tarbiyallah. Один Казахстан. Мама солит огурцы. Очень быстрый и такой вкусный рецепт. Как она хочет продавать. Огурцы она замочила в воде, а дальше я уже распишу. Кушали. Сейчас будем пить чай. Смотрите, какие нам пирожки соседка принесла. Они у них бывают очень вкусные. Очень красивые. У нас гости, но тоже собрались в гости. Вот такие малыши к нам пришли. Красиво, так удобно, костровая чаша. Там вас плаваете, больные, говорит. Где был? Как это вас больше? Я вас больше, говорит, не пущу никуда вместе. Вы предатели и уничтожили розового. Зачем вы розового? Розового можно. Хорошо, он еще не добавился снасть.